концы, которые заходят в стену, они тоже не просто кладутся на кирпичную кладку, там делается специальная площадка опорная. На эту опорную площадку, ну, правда, здесь вот еще не видно, вот там мы уже замонолитили, подкладывается пластинка 25 на 25 толщиной 10 сантиметров, и она лежит. Значит, здесь вот эта перемычка, которая, когда балка попадает над окном, бросается перемычка. Смотрите мое предыдущее видео, я там рассказывал, для чего такая перемычка делается, чтобы не надавить на перемычку над окном. То есть верхний откос, чтобы не треснул соседи снизу, мы делаем вот такую перемычку.